Череп by Евгений Боротынский. Read in Russian for LibriVox.org by Bettina. Усопший брат, кто сон твой возмутил? Кто пренебрег святынею могильной? В разрытый дом к тебе я не сходил, я в руки брал твой череп желтый, пыльный. Еще носил волос остатки он, я зрел на нем ход постепенный тленья. Ужасный вид! Как сильно поражен им мыслящий наследник разрушения! Со мной толпа безумцев молодых ребячески в круг ямы хохотала. Когда б тогда, когда б в руках моих глава твоя внезапно провещала, когда б она цветущим, пылким нам и каждый час грозимым смертным часом все истины, известные гробам, произнесла своим бесстрастным гласом. Что говорю, стократно благ закон, молчанием ей уста запечатлевший, обычай прав, усопших важный сон нам почитать издавна повелевший. Гроб вопрошать дерзает человек, о суетный, безумный изыскатель, живи живой, тлей мертвый, вот что рек всего ясней таинственный создатель. Нам надобны и страсти, и мечты, в них бытия условия и пища, не подчинишь одним законам ты и света шум, и тишину кладбища. Его судьбам покорно гроб молчит. Зачем же нас несбывшееся мучит? Пусть радости живущим жизнь дарит, а смерть сама их умереть научит. End of poem. This recording is in the public domain.